стрим. Проверяем настройки. Так, ВК стрим пошел. Добрый день, привет из Екатеринбурга от Виктории. Хорошей прогулки, спасибо, Виктория. Так, а на ютубе-то пошел, нет? Прямой эфир. Не могу понять, сейчас перезапущу приложение. Привет, уже традиционный привет из Италии. Всем огромный привет, Чапаев гуляет с вами. Ирина, привет тоже. Елена Кёник наконец-то на стриме у нас сегодня. Всем привет из Калининграда. Так, чуть-чуть постоим. Мы сейчас с вами находимся на Крестовском острове. И вот одно из мест, где в Санкт-Петербурге есть сакура, один из сортов, что ли, который все-таки прижился в нашем капризном климате, по традиции, которая не плодоносит. Очень тихо слышно, ну потому что я пока без микрофона. Это так, вещаю рядом с микрофоном. Вот, рядом с телефоном, в смысле. Всем прогульщикам привет. Рома, привет. Привет, Алена. А YouTube-то пошла трансляция? Нет, друзья. У меня почему-то не идет. Не могу понять, почему. Я всегда, когда Елена Кёник говорит, что всегда на стримах, не всегда могу чатиться. Понял, принял. Так, нас уже 31 человек на ютубе и сколько-то на ВКонтакте. Сегодня мы ВКонтакте и на ютубе смотримся, показываемся. Так, ВКонтакте 18 человек. Ну ладно, давайте стартанем. Пойдемте побродимте. Ой. Сегодня вроде бы солнечно, весенне, ярко, но... Ой. Но холодно вместе с этим. Так, а кто здесь у нас охотничает? А, это утка охотничает. Одинокая. Представляете, здесь как будто бы бобры есть. Смотрите, видите, береза погрызенная со щепкой. Вот. Так, Людмила, привет из Крыма. YouTube-трансляция идет, спасибо. Игорь Точилин пишет: добрый день, Роман. Прекрасные прогулки, Ташкент смотрит. Так, давайте смотреть на сакуру, давайте смотреть, а не на бобриные проделки. Так, я иду в ВК. Ну, Алена, да, если что, в ВК трансляция есть. Так, кто свеженький, кто новенький, кто только что попал к нам
на прогулку, подписывайтесь на канал. Желательно, конечно же, это на YouTube подписываться, но даже если вы не будете смотреть и нет возможности, все равно подпишитесь. Когда-нибудь это все дело заработает опять нормально и будем полноценно на YouTube гулять. Ольга Миллер пишет, как я рада встрече с вами и прогулкой по сказочному Питеру. Угу. Так, Ташкент, Челябинск. Ага, хорошо. Так, переключаюсь на более нормальный угол. Мы на Крестовском острове. Рядышком у нас здесь, сейчас мы увидим парк аттракционов Дива Остров. Буду немножко шмыгать, ибо холодно. Тут уж по-другому не то чтобы никак, но никак. Сейчас подведу вас поближе к Сакуре. То, что я прочитал, сакура цветет достаточно недолго, дней 15, ну, что у нас там, 2 недели. По-моему, она у нас зацвела вот с прошлых выходных. Ну, я надеюсь, еще недельку лепесточки-то у нас, цветочки подержатся. Так, Александр М. Привет. Всем привет, Роману персонально. Да, Александр, привет вам в Мурманск. Так, Людмила пишет: добрый день всем, увидеть стрим не смогу, YouTube не грузит с мобильного интернета, только Wi-Fi. Людмила, есть ВК, есть трансляция в ВК. Группа одноименная ВКонтакте, откройте Питер. Собственно, телеграм-канал, в телеграм-канале есть анонс, в анонсе там ссылка на трансляцию, так что все возможности и варианты есть. На Рутюбе будет в записи. Так что, ребята, кто с Рутюба, вы смотрите уже в записи. Всем вам привет, подписываемся. Вот, Николай Ефимов. Первый донат на сегодня. И что хочу сказать, то что у нас сегодня донаты разные, от разной суммы зависят. И говорилка работает от, по-моему, 300 рублей. Или 400. Или 500. Ну, там в описании к видео есть градация и в скобочках подписано с озвучкой или нет. Дядя Коля здесь. Всем присутствующим хорошее настроение, ровно здоровья, отличной прогулки. Увижу в записи или в Рутюбе, если появится. Людмила говорит: окей. Так, что я хотел сделать? Хотел проверить виджет на статистику. Хоп. Вот. Пусть бежит бегущая строка. Ну что, поближе. Смотрите, здесь чего есть. Здесь пытаются заработать денежку на прокате всякой контрибуции, атрибуции и джедайских штуках-дрюках. Так, фокусируется или нет, не знаю. Давайте я хоть прочитаю вам, что мы, где мы и чего мы. Тут вот каменный фонарь, пояснительная табличка для непонятных. Установлен в мае 2003 года, как раз к 300-летию Санкт-Петербурга. История была установлена. Вот, пермяк соленые уши. За вас называется донат. И что у нас здесь? Очень неплохая история. Здесь 3 дерева. И с другой стороны еще 4 громаднейших. Уже громаднейших. А, кстати, нет, вот еще маленькие сакурятки насажены. Так, были в Питере в прошлые выходные, словили самую классную погоду, аж загорели, Татьяна говорит. Да, где-то я этот комментарий уже даже читал. Под, по-моему, вчерашним шотсом про
снег. Да, у нас вчера немножко даже снег пытался выпасть. Смотрите, сегодня у нас какой маршрут? Мы идем от одной сакуры к другой, через третью. Есть несколько таких точек локаций в Санкт-Петербурге с сакурами. Вот одна здесь, на Крестовском острове. Есть на севере города, на Просвете, на проспекте Просвещения, в Ботаническом саду, на Васильевском острове в районе Виктория. 200 рублей, благодарю. Вот. Есть парк Дружбы на Литейном. И та точка, до которой мы сегодня, я хочу дойти, по крайней мере, это Смольный собор. В парке Портере тоже есть сакура. И, собственно, через парк Дружбы, через Литейный мы как-нибудь с вами до туда попробуем дойти. С Ютуба не смогла, зато в ВК увидела, Людмила. Ура! Таня, повезло вам. Так, хорошо, друзья. Общение не возбраняется между собой, со мной и как угодно. Будем общаться. По крайней мере, я буду стараться почаще заглядывать в телефон, чтобы видеть чат. Но мне, видите, мне же еще надо под ноги смотреть иногда и по сторонам, чтобы видеть, о чем вам говорить. Вот, виднеются вот эти вот все истории с аттракционами, Дива-остров. Сейчас выхожу на аллею Крестовского острова. Кстати, да, там у нас вдалеке виднеется уже работающий фонтан. Так, у нас этой неделе плюс 80 сакур, подарок городу от бывшего губернатора. Это от Алиханова, что ли? Так, ныне министра промышленности... да, Алиханова, да. Знаем мы этого товарища, знаем. Пересекались, было дело. Так, Николай Ефимов, Роман, есть планы на лето. Поедешь куда-нибудь? Николай, да, куда-нибудь поеду. Алена Ом, за 200 рублей, благодарю. Спасибо, красота. 26 апреля, то бишь вчера, в день, когда пытался выпасть снег, в Петербурге торжественно открыли фонтаны. Торжественное открытие, конечно же, это Петергоф, Нижний парк, Самсон, разрывающий пасть льву, и вот это все. И, соответственно, во всем городе фонтаны тоже теперь работают. Куда-то поеду, конечно, обязательно. Но всех карт раскрывать пока не буду. У нас впереди еще майские праздники. Не знаю, как это получится с майской историей. Получится ли на майские постримить. По крайней мере, вот вопрос первые майские. Тоже запланирована поездка. И там, не знаю, будет ли стрим, будет ли запись офлайн. Я сниму прогулку по городу. Не Петербургу. Вот. Ну, все, идем. Смотрите, у нас сегодня маршрут достаточно такой емкий, длинный. Минимум 2 часа идти. А мы только здесь 15 минут на месте мялись. А 2 часа только идти с лишним. Еще надо будет зайти на Литейный, парк Дружбы. Тут сакура, подарок от Японии. Там китайский сад Дружбы. И тоже сакуры. Так, Инна Гончарь. Тоже добрый день. Добрый. Так, друзья, не стесняемся. Есть донаты свыше 500 рублей озвучиваются. Если что-то интересное, я буду читать сам голосом. Инна, наверное, у вас все оповещения отключены, поэтому и нет оповещений. За ВК не знаю, но на YouTube там надо нажать на колокольчик и в выпадающем такой менюшечке маленький выбрать все оповещения. Вот.
Уж с вашего позволения заходить в сам Диво-остров не буду. Ну, понятно же, здесь чертово колесо, вот эти вот все американские горки, детская часть, совсем такая потешная, лайтовая. Просто если мы сейчас зайдем еще в Диво-остров, я бы вам мог на самом деле показать там на кассе цены на билеты. Но это будет, опять же, долго, наверное. А так, возможно, есть все цены на сайте. Просто заходите на сайт Диво-острова и все это дело сами подсматриваете. Я думаю, да. Да, Николай, спасибо, что помогли и нас сегодня не пропустить. Смотрите, не обольщайтесь, солнце ярко, как будто бы тепло, но 6 градусов тепла ощущается как 1, говорит нам Яндекс. И действительно, у меня вот руки достаточно замерзли уже, и я на всякий случай даже с перчатками. Опачки, Александр. Привет из Мурманска. Каждый день снег, -3. Вот, пожалуйста. Да, севера не такие, конечно. Я уже упоминал, когда же я. 30 июня было. 30 июня мы подъезжали к Мурманску со стороны Норвегии. И только-только появлялись деревья с листочками. В тундре там вообще капец был. Вот. А в Мурманске только в конце июня там что-то какие-то листочки и какие-то намеки на, возможно, цветение черемухи. Что-то мне вот так это все запомнилось. Так, в Москве тоже сегодня зима, леденеющий ветер, ночами заморозки. Сегодня несколько раз был снегопад. Вот какая-то, у нас природа издевается над нами. В Питере же был рекордный... Какое же это число-то было? Короче, чуть ли не +20. Один день, всего лишь один день. Сначала +15, через неделю +20, как-то так. Вот. Кто-то, возможно, уже начал там вещи теплые убирать, еще как-то к лету готовиться, но это все было опрометчиво и слишком торопыжно. Смотрите, я сейчас построил маршрут по Яндекс.Картам, точнее, не я построил, а Яндекс.Карты мне построили пешеходный маршрут до Смольного. И это вот самый короткий, это 2 часа с лишним. Так что я пойду по самому короткому пути. Что захватим, то захватим. Я, конечно, хотел через мост Бетанкура пройти. Был такой у меня момент. Мурманску привет. В Сибири +22. Нифига себе жара. Так. Александр Пермяк, соленые уши. Пешком до Смольного, без помощи транспорта, часа 4 выдержать тебе. Вот, смотрите, тогда будет у нас пари. Нелюбимое кем-то слово челлендж. Хотя пари тоже не русское. Ну, вызов принят, как говорится. Мне карта рисует 2 часа, 15 минут. Поэтому, вот смотрите, где-то все равно будем останавливаться. Как минимум в саду Дружбы на Литейном. Но недолго, минут 5. И пойдем дальше там по Кирочной или как-нибудь по набережной, или еще по какой-то из улиц. Кстати, насквозь через Таврический, может быть, пройдем, если его открыли. Хотя Таврический, наверное, до сих пор еще на просушке. Так, всем здравствуйте, Сахалин, с вами. Где сегодня гуляем, спрашивает Наталья. Сейчас еще раз повторю. Так, в Екатеринбурге в прошлый четверг было +24, сегодня +6 ветер. Анастасия, доброго дня, говорит. Привет вам. Зима борется с теплом, и это правильно. А то наводнения и рекорды по плюсовой температуре.
подтверждаю, не понял. Ладно. Инна говорит, в Москве даже уже сирень начала цвести. Говорят, да, вот так, это вы спрашиваете. Или на Кёник. Так, хорошо. Читал, иду дальше. Вот. Вызов. Я больше 3 часов сегодня не пройду. Не хочу. Есть планы. Есть дела еще на вечер. Поэтому все-таки надо укладываться в 2. Ну, в 2-то точно мы уже не уложимся. Ну, хотя бы в 3. Да. Друзья, подписываемся, ставим лайки, пишем после стрима комментарии. По возможности донатим на развитие канала. Маршрут у нас сегодня такой. И по названию видите, от Крестовского до Смольного. От Крестовского острова. Станция метро Крестовский остров. Это здесь же у нас находится стадион «Зенит» на Крестовском острове. И пойдем через Васильевский, через весь центр до Смольного собора. Идем от одной сакуры до другой. Такой вот у нас между сакурье, если можно так сказать. А, 80 этих сакур у вас, да, даже пересчитал. Алиханов не забывает. А вот босс, интересно, где ваш? Босс-то забыл уже про Калининград. На Крестовском острове у нас в одной части считается, что живут очень состоятельные люди. Земля на Крестовском очень дорогая. Так, Ольга желает здоровья, как вы радуете своим прогулками по сказочному Петербургу. Спасибо, стараемся. Точнее, я-то просто гуляю. Петербург, он таков и никаков более. Точнее, более никаков. Показываю, какой он есть вот сейчас в онлайне. Я не выдумываю. Кто-то меня, знаете, начинает, типа, что ты вот там не показал, сюда не зашел, или вот почему ты с этой стороны показал, а не с той. Я не знаю, ну вот хотите, вот как вот вы видите, демонстрируйте, делитесь. Я ничего не придумываю. Я иду по Питеру, где оказываюсь, там оказываюсь. Также вы, приехав в Петербург, будете гулять и, возможно, окажетесь вот и в приглядных, и в неприглядных районах. Я вот всегда говорю, что есть открыточный Петербург, а есть настоящий. Я по открыточному Петербургу стараюсь не гулять, хотя я понимаю, что большинству нравится именно открыточный Петербург, ибо все-таки все, может быть, в детстве были, может быть, когда-то приезжали. И к этим местам есть какие-то ностальгические теплые чувства. Но все-таки я хочу показывать настоящий Петербург, живой, а не бутафорский, не туристический. Все-таки. Так. У нас в Пермском крае идет снег, весело, Татьяна говорит. Так, Николай Ефимов вовсю цветет. В зоопарке была в четверг. Махровая сирень в цвету, ничего себе. А боже, как холодно. У нас скоро купальный сезон начнется. Глеб Акимов отправил из Димитровграда через Плаутип, спасибо. Ветрено. Если будет в микрофон задувать невыносимо, вы мне напишите, я включу петличный микрофон. В мае буду в Питере, Наталья нам угрожает в хорошем смысле. Попробую ваш маршрут
пройти, если сил хватит. По каналу Грибоедова обязательно прогуляйтесь. Канал Грибоедова такой своеобразный, далеко не туристический и вот зря обделенный вниманием. Ну и почему обделенный вниманием? Да потому что город, турфирмы, те агентства, которые отвечают за вот эту всю историю навигации туристов, абсолютно эту навигацию не организовывают. Так, ну вот у нас не пропадает донат. Вот это вот беда Cloudtips'а, почему я от него ухожу. Так, пока что ветер не сильно мешает. Хорошо, ну я вот надеюсь, будет там идти между домами на закрытой части. Просто если я буду включать микрофон, тогда не будет работать озвучка донатов. А я хочу, чтобы все было слышно и проговаривалось. Так, Инна, Роман, со звуком все отлично. У меня окно сейчас громче завывает. Чатику большой привет передает Вера. Просто Вера. Ксения, добрый день всем. Всем привет. Кто из ВКонтакта, если есть возможность, перейдите на YouTube, хотя бы просто подпишитесь и поставьте лайкосик на видео. Ну и кто в YouTube, можете сделать зеркально аналогичное во ВКонтакте. Будем там развивать хотя бы 2 площадки. Как говорится, Простоквашино вашу маму и тут, и там показывают. В мае тоже поедем в Петербург, будем гулять, пишет брат Симпсон, по местам съемок Шерлока Холмса. О, это вы будете на Каменном острове, значит, пображивать. Там, на Каменном острове, в одном из особняков снимали часть эпизодов. Да. Ну и Ленфильм сам. Сходите, кстати, на Ленфильме на выставку, называется «Потерявшиеся в кинохронике». Очень мощная, знаете, экспозиция, выставка. В одном из павильонов, это 5-й павильон Ленфильма, сейчас переоборудован вот в эту выставку, в эту экспозицию с панорамами о кинооператорах Великой Отечественной войны. Очень прямо классно. Там вам аудиогид на уши одевают и в сопровождении голосовом записанном вам все это дело транслируют. Очень классно. Вот. Вот так вот. Так, сейчас я сориентируюсь, где мне. Наверное, сейчас здесь перейдем. И потом пойдем направо туда. Так, пока стоим, я прочитаю. Ага. В июле едем отмечать ДР сына Глеба в Питере. Через год традиция у нас такая. Всем привет, Маша говорит. Так, Татьяна, в прошлые выходные вы гуляли по Золотому треугольнику, и мы это время смотрели Петропавловской крепости Аврору. Ага. Так, перехожу дорогу, не смотрю в чат. Сейчас перейду, дочитаю. Так. Хорошая традиция, да. Мы оттуда с вами пришли. Сейчас я достану карту. Надо же свериться, правильно ли я иду вообще. Так, да, нам вот туда идти теперь. Переходим Морской проспект. Да, мы, кстати, я не назвал. Это Морской проспект Крестовского острова. Там вот впереди виднеется, не знаю, насколько вам виднеется. Давайте я приближу. Купол Зенит-арены.
Так, я тут смотрю, вы уже прям задружились, закарифанились в чате. Это радует. Это говорит о том, что все больше постоянных зрителей и... Ох, ветерок. Кошмар. Очень ветрено. Так, здесь мы, получается, сейчас дойдем до моста, перейдем на Петроградскую сторону, выйдем на Левашовский проспект. Угу. Кстати, пройдем через Горьковскую, там в Александровском саду Петербург в миниатюре. Заглянем, поприветствуем зодчих, строивших Петербург. Там композиция фигур, собранных за одним столом, зодчих разных времен. Видите, везде, по-моему, похолодало. Но ничего. Это нас не то чтобы не останавливает. Иногда-то, конечно, останавливает. Прям вот да не могу, да не хочу, но всему есть предел, да? Поэтому идем. Вот одна из таких дорогих, хотя так не выглядит, но дорогих недвижимостей на Крестовском острове. Кстати, да, кто из новеньких и кто меня не знает, вы на канале «Откройте Питер». Прогулки по Санкт-Петербургу. Меня зовут Роман. Со мной вы гуляете по этому прекрасному городу за такую вот себе компанию. Один проехал, другой нет. Решил меня попропускать. Ну что ж, спасибо ему. Так, я смотрю, у нас ВКонтакте общение более живое, чем на Ютубе. Интересно. Но через экран вот вы можете увидеть, кто чего пишет. Таки вот, мы с Крестовского острова сейчас по мосту перейдем на Петроградочку, на Петроградскую сторону. Или когда-то называли Петровская сторона. Так, что-то в лицо дует, да? Шумно как вам? Канал, по-моему, так, спрашивают в чате, сколько я веду канал. Наверное, второй год, что ли? Нет? Или третий год? Я не помню. Слушайте, можно на ютубе зайти, перейти на канал, и там, по-моему, о канале будет дата создания. По-моему, там это есть. Я не помню, то ли второй, то ли третий год. Время летит как-то вот оно незаметно. Ой, всем
ностальгирующим. Вот видите, впереди там кран стоит. Здесь раньше был Ленинградский дом молодежи. Снесен, будет новый ЖК. Ну и, соответственно, здесь у нас парк метеорологов. ЛДМ, Ленинградский дом молодежи. Шумновато. Ну, сейчас вот уже тут к домам подойдем, может быть, будет уже и без ветра. В Питере сегодня солнце, а ярче, чем в Москве. Угу. Канал с 11 декабря 22 года. Нифига себе. Ничего себе. Так, здесь нам придется постоять на этом светофоре очень долго, к сожалению. Добрый день из Екатеринбурга. По-моему, уже кто-то сегодня из ЕКБ был. Так, нам сейчас дальше будет вот сюда, между этими домами, на Левашовский проспект. Надо будет выйти. Так, у нас впереди еще 11 километров. Или всего 11 километров, что-то я не понимаю. А, нет, всего 11 километров. Сорянба. Или нет, или прямо идти. А, вот, Левашовский прямо у нас уходит. Господи, я что-то запутал. А если мы пойдем по Зеленина, да, или какая улица? У нас большая Зеленина, да. То мы где окажемся? Да, плюс-минус там же. А чего? А давайте по Большой Зеленина пойдем. Ну, как я и хотел. Левашовский-то вот сюда уходит. Ну, вам, наверное, это ничего не говорит. А14 на компьютере можно включить виртуальную клавиатуру. И там русский язык поставить. Ну, как вариант, наверное. И мышкой по каждой кнопке клац, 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 клац. Долго будет, конечно, но на безрыбье рак рыба, как говорится, да? Пройдемся, получается, через Чкаловский проспект. Ну, мы его перпендикулярно пересечем. Здесь я в прошлый раз вам не показал один домик. Один домишко в стиле модерн с очень красивой мозаикой под крышей. Сейчас мы мимо него как раз пройдем. Да, Александр подсказывает, что Большая Зеленина интереснее, чем Левашовский. Ну, Левашовский он такой, промзона, промка такая. Пройдем мимо станции метро Чкаловская, мимо заброшенного торгового центра с фигурой какого-то древнего грека, но лицом очень похожего на президента. Так, у Натальи подруга живет на Большой Зеленина, я в мае буду жить. Во, ну, видите, мы уже идем по ней. Такой красивый
Красивое здание в стиле конструктивизма советского 20-х годов. Не знаю, что там. Так. Сделали дом на углу Малого и БЗ. Ну да, вот мы как раз с Александром там у этого дома и пересеклись когда-то недавненько. Тут у нас присутствует, видите, доисторический, дореволюционный доходный дом и вот новодел воткнут. Плюс-минус, конечно, стараются органично как-то их. Ламборджини какой-то, Галларда Диабло или еще не знаю, что-то просто пролетело. Это жители Крестовского острова у нас развлекаются. Опачки, аноним. На кофеек. Привет из солнечной Башкирии от Андрея и Дианы. От Андрея и Дианы, спасибо вам. Привет, привет. На кофеек. Это обязательно. Хлебокомбинат. Вот Александр из Мурманска лучше знает Петроградку, чем мы тут все. Так, справа тут, видимо, школа. Уже идет полным ходом подготовка к 9 мая. У нас в этом году 80 лет со Дня Победы. Торжества грандиозные. Ну и вот, этот дом, как я приближу, мозаика под крышей. И этот дом не новодел. И эти окна такие, как их обозвать-то? В пол, панорамные. Такое ощущение, что там, возможно, были окна-фонари. А там были мастерские художников, возможно. Так, привет из Москвы. У нас увлекательный просмотр, только лайки, если донаты собираете. Это хорошо, что я на вас нарвался. Теперь буду и питерские прогулки, еще бы что-то похожее из Калининграда. Стримеры, объединяйтесь. Ну, может быть, летом поеду в Калининград, там погуляем. Может, еще в какой-то другой город заедем, там погуляем. Ну, понятно, что не на постоянку, конечно, но вот эта красота, конечно. Так, Саша, привет. Сергей Смирнов, поддерживаю. Саша Пугачева, тут привет и все приветом. Всем сопрогульщикам привет. Солнце слепит, да, чуть-чуть. Шикарнейший дом, дореволюционный. Стиль модерн. Блин, конечно, еще раз приближу вам. Эту мозаичку покажу. На пышке весенний привет из Пермского края. Да. Шикардос. Ну и плюс вот этот вот фриз, или как это называется, по второму этажу. Балконы. Ну, такие балкончики-то над... Господи, я забыл название. Ёлки-палки. Так, я уже начинаю путаться. Да ёлки-палки. Промахиваюсь. Путаюсь, промахиваюсь. Эркеры, господи, да. Маленький эркер, но... Такой же не менее маленький балкончик. У кого-то на... Раз, два, три, четыре. На 5-м этаже. Да, спасибо, Наталья. Я вообще-то вот как вот, ну вот эркер, это ж ну самое элементарное и простое, казалось бы, но
Не все слова помещаются в голове, какие-то вылетают. Опять вот очередной новодел, встроенный в историческую застройку, вписанный, что ли. Но, а что такого-то? Да? Потому что слева у нас вот кирпичный советский дом пятиэтажка, а-ля хрущевка, не знаю какого года, но может быть и какая-нибудь брежневка. Пьяные велосипедисты в полной амуниции. Мы сейчас идем. Мы находимся на Петроградской стороне. Петроградка. Станция метро Чкаловская. Мы идем по улице Большая Зеленина в сторону станции метро Чкаловская. Для тех, кто только что присоединился, рассказываю вообще суть сегодняшней прогулки. Начали мы на Крестовском острове, около Сакуры, бережно и трогательно подаренной в 2003 году на 300-летие Петербурга японской стороной. Там целый такой пятачок с сакурами. Сколько я там их насчитал-то? 3, 7, еще 3. 10 сакур там, ну, как минимум. Вот, идем к другой сакуре, которая находится на Литейном проспекте, в саду Дружбы, подаренной китайским уже народом. А оттуда, если успеем, дойдем до Смольного собора, до парка Портера Смольного. Там еще одна сакура будет. Так что вот мы идем от одной сакуры к другой, через третью. Я это так назвал. Здесь, кстати, на Большой Зелениной интересный ресторан. Называется «Сад». Видите? «Сад». И там наверху будут выставлены яблони в катках. И шикарно будет, когда яблони зацветут. Такой замечательный бренд Маур. Все это в поддержку Чкалова. Ибо что, у нас товарищ Чкалов жил здесь недалеко. В этом районе, здесь на Петроградке. Соответственно, его именем названа станция метро, назван проспект. Вот. Я стараюсь идти по плюс-минус солнечной стороне улицы, чтобы хоть чуть-чуть меня солнце подогревало, потому что уши мерзнут, конечно, чуть-чуть. Вот пока еще сильно листьев нет, но какие-то завязи будущих цветов. Не знаю, что это. О, березовые почки, пожалуйста. Тут у нас бруньки. Как это березовые называются. Но листочки только-только начинают вылезать. Если бы апрель, вот как началось тепло, так бы тепло держалось, у нас бы Питер уже весь зеленый был бы. Но нет. Так, Серджио пишет: у меня по отцовской линии после того, как немцы на Смоленщине деревню Слепушкина сожгли, из тех, кто после войны живым остался, 3 уехали в Питер жить, а 2 в Москву. Вот так война людей разбросала. Так, Кирилла Дулаева, не знаю, что с вами делать. Нам таких сегодня тем не надо. Пожалуйста, ограничьтесь.
Вот, прямо по кадру у нас станция метро Чкаловская. Будем пересекать Чкаловский проспект. Григорий просит пройти через Дворцовую площадь. Бум-бум-бум. А почему? А зачем? На самом деле это сильно удлинит маршрут. Григорий, если вам не сложно, тогда давайте это все через донат пустим, чтобы, как говорится, и нашим, и вашим. Меня подогреть и вас ублажить. Простите за ветер. Григорий, давайте донатик, там в донате, не знаю, конечно, по совести сумму не ограничиваю. И в донате напишите, что там, давайте пройдем через Дворцовую, через донат. Тогда, пока еще не поздно, я сверну на Дворцовую. Опять же, если не сложно вам. Продолжаем идти по Большой Зеленина. Тут у нас всякие фруктовые лавки, арбузы, персики, винограды, клубники продают вовсю. Так, впереди у нас ждет тупик. Надо пока идем вовремя спланировать маневр обходной. Джордж. Добрый день, я Греция. Добрый день из Греции. Ничего себе. Мощно. Так, я потерялся на карте. Мы по Чкаловской, потому что идем. Так, давайте здесь переходим на параллельную улицу. Там, конечно, дом все еще реставрируют, где мы с пермяком «Соленые уши» с Александром пересекались. Но. Так, приедем через Дворцовую площадь. Так, вот, с башенкой дом подруги Наталья говорит. Хочу посмотреть, как на Дворцовой площади идет подготовка к 9 мая. Так сегодня нету подготовки. Чего? Мы 9 мая отдельную прогулку какую-нибудь замутим. Вот, а за подготовку, ну зачем? Там, возможно, спецтехника стоит на Миллионной. Как спецтехника? Военная. Вот. Туда суваться зачем? Абсолютно не надо. Возможны перебои со связью ввиду большого количества народа. Там на Миллионной могут стоять, военная техника может стоять. На набережной мойке может стоять. Вряд ли сегодня там маршируют. Сильно вряд ли, они обычно это делают в будни днем. Григорий, давайте договорились. Если донат от вас будет, по совести, я от маршрута отклонюсь, потому что это сильно удлинит нашу прогулку сегодняшнюю. Соответственно, увеличит количество моих шагов. Кстати, да, часы я включить не забыл. Мы идем под контролем умных часов. Маршрут сегодняшней прогулки будет записан. Какой замечательный бренд Мауэр.
Ну или по-английски firewall. Защитная противопожарная стена глухая, чтобы огонь не перебрасывался. Так, здесь мы сейчас упираемся в большой, отставить, малый проспект Петроградской стороны. Так, а что там? А, нет, фигуры не сняли. Так, ладно, не буду показывать. Так, что еще, Серджио? Репост для своей клубной аудитории. Сделал наши друзья городские, стримы любят и не жадничают, так как в основном с рынка недвижимости. Вам всех благ. Непонятно, ладно. Вот этот домик, видите, он в заборе и на поддержках. Он полностью сейчас расселен. Стены только остались, а перекрытия потолочные, половые, все разрушено. Дом под полной реставрацией, под полной переделкой. Ну, слушайте, уже приятненько. Даже на Петроградке здесь вроде бы в отсутствии, практически отсутствии зелени, но вот какие-то кустики, плюс-минус зелень появляется. Так, Александр, ребята, зачем вам Дворцовая? Ее и так полно в разных ракурсах. Так там он же пояснил, Александр. Человечек хочет, наш сопрогульщик, хочет посмотреть, как идет подготовка к 9 мая. Я думаю, это из новостей можно посмотреть, как там идет подготовка. Так, из интересностей. Вот у нас эркер, вроде бы, да? Но бывают очень интересные под эркерами, очень интересная лепнина. В данном случае условно простенькая, но бывает и вообще никакой. А бывают целые совы, атланты, еще кто-нибудь, какие-нибудь животные. Так что обращайте внимание на эркеры и с этой стороны тоже. Так, Григорий, до 1 мая еще дожить надо, это во-первых. А во-вторых, на 1 мая меня не будет в Петербурге. Мы будем немножко в другой местности. Возможно, стрим будет оттуда, а возможно, не будет. Там по ситуации, я не знаю. Может, получится показать, может быть, получится снять только видео и выложить его в записи. Пока загадывать не буду. Подходим уже к Большому проспекту Петроградской стороны. И вот здесь мне надо сейчас сориентироваться, как пойти. Надо где-то в правильном месте перейти Большой проспект. Сейчас, наверное, вправо дадим. До вот следующего перекрестка. И там налево. Сейчас задача выйти на Кронверский проспект. К Горьковской. И там у нас уже будет Григорий развилка. Или мы пойдем направо к Дворцовой, как вы просите, но пока доната от вас не вижу. Или мы пойдем все-таки по маршруту, как я и планировал, то бишь налево.
Григорий, вы вот что-то я не понимаю. Вы нормальный? Нет? Не чет, что тот факт, что 9 мая еще далеко. Может будет, может не будет. Подписывайтесь в Телеграм. Все анонсы, ссылки, все там. Переходите туда. И ничего не пропустите. От того, что я вам сейчас скажу, что да, будет, что для вас это изменит? Вы как-то спланируете по-другому свою жизнь? Наверное, нет. А если скажу, что будет, а ее не будет, что вы меня будете обвинять, что я обманщик, плут и лукавец? Ну, может, у меня настроения не будет. Вы так это относитесь к этому странно. Ну, для меня, по крайней мере. Не знаю, друзья-сопрогульщики. Как? Кого вы? Меня поддерживаете? Григория? Давайте. Может, я не прав. Решим большинством. Так, надо сказать, где мы идем. Да, наверное. Введенская улица у нас здесь. Для тех, кто как-то фанатеет по группе кино, здесь недалеко Цоевская Камчатка. Но даже не просите, туда мы точно тоже не пойдем. Так, Виктория меня поддерживает. Наталья, решайте сами. Татьяна, прав Роман. Ну вот, да. Григорий, я ко всем отношусь хорошо и с уважением, но знаете меру. Как-то так. Слева проходим Пушкарский сад. Где-то, наверное, здесь и Пушкарская улица. Будет, не будет. Мы в таком изменчивом мире живем. Это раз. Два, все-таки я человек, я не на работе. Есть настроение, я гуляю. Я стараюсь стабильненько все-таки прогуливаться, постоянно контент создавать. Но бывают и обстоятельства, которые, во-первых, от меня не зависят, во-вторых, просто у меня бывают дела. Идем туда, куда тянет сердце. Сердце тянет нас в Петербург. Дядя Коля говорит, да, прав тот, у кого больше прав. В данном случае, наверное, да. У меня, но, опять же, никого не хочу обидеть. И стараюсь быть максимально честными с вами, говорить как есть. Тут уж, извините, если кому-то мои эмоции, мысли, слова не по нраву. Как говорится, я не 100-долларовая бумажка, всем нравится не могу. Еще одна школа. В исторической застройке. Школа советского времени, я так понимаю. Годов, может быть, 50-х. Так, Евгения говорит, здравствуйте, люди добрые, добрый день, чат. Привет, привет. Так, будет шашлык, будет праздник все-таки. Да, вот, ну, может быть, за город поеду, позовут, может, еще что-то. Ну, всякое может же быть. Может быть, там все эти празднования, то, что на Дворцовой на 9 мая будет, во-первых, там ограничен вход-проход, и вот это все, и толпы людей.
А может быть там что-то случится, и я в целях безопасности туда просто не пойду, ну или еще что-нибудь. Ну, друзья, это ж все такое. Дело наживное. Ой, какой красивый дом. Желтенький, вот справа сейчас отреставрированный. С цветочками. Давайте я вам приближу. Смотрите, между вторым и третьим этажом такая лепнина. Ну и между окнами, опять же, модерн. Наверняка это начало 20 века. Первое десятилетие. Щипец наверху. Не совсем симметрия. Но это как бы отличительная особенность. Дома несимметричные были. Это такая суть модерна. Северного, тем более петербургского. Как чисто и уютно тут. Да. Да, вот Петроградочка, она такая. Она компактненькая. Петербург-то весь такой компактный, да, уютный. И Петроградка тоже не отстает. Вышли на Кронверский проспект. Такой идет полукругом вокруг Кронверка, Петропавловской крепости. Всех, наверное, вопросы, что такое Кронверг или Кронверк. Опа, да, это кто-то подписался. Кошкин дом. Да-да, друзья, подписываемся, дабы не пропустить, кто новенький на канале. Ставим лайки. Так, зеленый надо перебегать. Лови момент. Капредием. И вот это все. Справа у нас, по ходу, если бы мы прошли через Ленинградский зоопарк. Но мы туда не пойдем. Идем, движемся левее. Так. Что вы пишете? Мы никакого Григория не видим, но это Григорий у нас ВКонтакте. Он нас всех заблокировал. Маша, он пишет ВКонтакте, и вы это можете... Сообщения из ВКонтакта выводятся на экран. О, Ростислав из Ташкента пишет. Привет, Ташкент. В Ташкенте, наверное, уже картошку посадили в первый раз за сезон. В Ташкенте уже там жара должна быть. Слева здание от этой башенкой ИТМО. Учебное заведение высшее. Кстати, может быть, вы меня сейчас я вот увижу, засниму вам. А, вот вижу один куст. Никогда не знал, что это такое. Цветет желтенькими цветочками. Куст весь желтый, еще цветов, еще листьев нет, а он уже желтый. Вот впереди, вот это желтое, кто такое? Это как называется? Подскажите мне, научите дурака, что это за растение? Сейчас поближе подойду. Кто это? В Ташкенте плюс 38. Завидуем. Все завидуем. Вот скажите, кто это? Потому что это за кустишка? Форзиция.
Это ничего себе. Просто у нас форзиция продается иногда в цветочных магазинах, ветки. И они начинают, ставишь дома в воду, и они от тепла начинают цветочки выдавать. Но вживую она, конечно, живая. Она цветет, конечно, пышнее, чем та, что просто в вазе с водой у вас будет стоять. Форзиция, точно, это она. Ничего себе. Спасибо. Так, спрашивает Евгения, сколько лет вы совершаете такие для зрителей. Ну вот сегодня мы эту тему перепроверяли. Я канал создал в декабре 22 года, перед Новым годом. 22 декабря было. Балтийский дом справа. Здесь какой-то был детский утренник. Выходят родители с детьми. Скрипач на крыше, возможно. Может быть, Пигмалион. Хотя Пигмалион для детей, может быть. Вчера была премьера. 26-е, а 27-е. Не понимаю. Балтийский дом и Балтийский дом. Окей. Форзиция, надо не забыть. Так вот, да, сколько мы... Да, спасибо Марии, тоже форзиция написала. Надо запомнить, не забыть. Ой-ой-ой, так. Ой, там какие-то стулья, кресла. Надо запомнить, что форзиция здесь цветет, и как-нибудь приехать следующей весной, пару веточек домой срезать. Какой я. Так, Донатас Банинис, актер, Литва, Балтийский дом. Не знаю. Памятное кресло товарищам. Петроградка лучший район Питера, на мой взгляд. Конечно. У всех фломастеры разные на вкус и цвет, поэтому районы также. Знаете, я встречал людей, кто там родился и всю жизнь прожил на юге города, вот это всякое там Кировский, Фрунзенский, Невский район. Они почему-то на дух не переносят север города. Абсолютно. И та же самая обратная зеркальная история. Кто с севера города, они не хотят переезжать на юг. Хотя они не были там и не жили никогда. Но... Вот, видите, еще куст форзиции. И вот тут можно по весне ехать, пару веточек отщелкать, отгрызть. Дома в вазочку вместо вербы поставить или с вербой. И будет красота. Так, мы приближаем, подходим уже к станции метро Горьковская. И как-то плотность людская увеличивается. Но нам сейчас надо зайти в сад миниатюр, что ли, как он там правильно называется. Такой центр Петербурга в миниатюре будет. Сейчас выйду здесь на брусчатку, по ней пройду. И после пройдемся по прошлогодней набережной. Открылась в прошлом году набережная здесь у Кронверского канала. Красивая. Такая небольшая, но всегда радует, когда в Петербурге открывается что-то новое, появляется. О, фига себе, такой ресторан. Белый-белый. Не знаю. Не бывал тут никогда. Так, Антонина, если каждый по веточке в Питере красоты не останется. Но, опять же, все кустарники, в том-то их и прелесть заключается. Если вы будете их подрезать, они становятся только пышнее. Я же не говорю целую ветку там выкорчевать. Вот.
Мини-город. О, тут реставрация, смотрите-ка. Вот тут где земля, здесь раньше были плиты. Здесь вот как будто бы земля. Вот это черное, это Кронверкский канал, сам Кронверк Петропавловской крепости. И там у нас впереди Петропавловская крепость. Далее у нас биржа, 2 растральные колонны. Давайте приближу вам. Плюс-минус в какой-то, как это назвать-то, в масштабе и относительно друг друга объекты у нас стоят. Там впереди виднеется Исаакиевский собор. Ой. Под ним Адмиралтейство, левее Зимний дворец. Там, конечно, за Зимним дворцом у нас получается, что Дворцовая площадь и арка Генерального штаба. Далее там в самом далеке Казанский собор. Ну еще вот левее переводим взгляд, это у нас Спас на Крови и Инженерный замок. Ну и между ними вот там вот как раз за стенами Петропавловской крепости Нева получается. Так, Ростислав говорит, что клубнику живем, смотрим потрясающий пить. Классно, у нас клубника продается, я не знаю, по-моему, по 1000 за килограмм. Это ужасно. Причем клубника, которая через день, через два уже начинает плесневеть. Она как будто бы уже зараженная плесенью приезжает. Это ужасно. Это ужасно. А вы, наверное, клубнику с огорода свежую кушаете. Банионис. Ну как-то вот я не готов к таким именам и таким окончаниям. Да, ну тут какая-то у нас реставрационная работа, надеюсь, идет. Что это так не оставят, газоном не засеют, потому что это один фиг все истопчут. А нет, смотрите, газон сюда привезли, будут газон сеять. Ну как сеять, раскатывать. Но только его затоптают. А чтобы не затоптали, наверняка это будет все закрыто. Раньше можно было прямо в центре там гулять. С этими всей красотой на фоне нее фотографироваться. Но все, я чувствую, это все будет закрыто. Это печально, господа. Ну и наши зодчие, как я вам говорил, собраны за одним столом. Нет, нельзя. Казанский собор. Конечно, ребятишки вот маленькие, поэтому всему ползали, чуть ли не ногами сверху ходили. Но тут вопрос к родителям, которые им это все дело позволяли. Ладно, зодчие, привет. Можно сесть за стул и посчитать себя частью Монферран. Здравствуйте. Ладно. Росси, добрый день. Не задерживаемся. У нас уже 1:20, а мы, по-моему, еще даже половину пути не прошли из намеченного на сегодня, запланированного. Так, что вы пишете? Роман, время идет, а Смольный не видать. Так проиграешь, это шутка. Ну, да. О, так, надо этот. Мне телефон, и я успел заметить, надо включить зарядку на телефоне. А то рискуем оборваться на стриме. Спросите меня, что сейчас в Кронверке. А я вам отвечу. Музей артиллерии. Так, зарядка пошла. Окей. Вот, даже, наверное, видите, сейчас я переключу. Вот видите, тут какие-то артиллерийские установки стоят. Так что музей артиллерии. Всем, кто еще в войнушку не наигрался, не то чтобы строго, но рекомендацион. Сходите в этот музей.
наверняка не пожалеете. А вот эта набережная, по которой мы сейчас с вами идем, открыта, насколько я понимаю, в прошлом году. Я в прошлом году первый раз по ней прошелся. Очень живописно, тихо, спокойно, с лавочками. Опять же, летом здесь, когда все будет в листьях, тут всегда тень. Здесь всегда не жарко. Опять же, место историческое. Здесь вот на пятачке через канал казнили, по-моему, здесь казнили декабристов, тех, кого не сослали, а у кого был смертный приговор. Судили их, конечно, на Сенатской площади, там, где Медный всадник, здание Сената. Опять же, если я не прав, поправьте меня. Так, значит, будет рекордная прогулка по времени. В детстве с папой часто ходили в музей артиллерии. Интересно. Рекордная 5 часов уже была. Да, ну, слушайте, я на рекорд сегодня вообще не претендую ни разу. Так, не знаю, что за QR-код, но, видимо, те, кто делали эту набережную. И по-правильному-то Кронверский проток. Не Кронверский канал. Ну, хотя, что, канал и канал, проток и проток. Окей. Вот видите, этот камень, это нам как раз говорит о каком-то историческом событии в данном месте. Сейчас остановлюсь и на карте прочитаю. Место казни декабристов. Обелиск на месте казни декабристов находится на восточном земляном валу Кронверка Петропавловской крепости. Да. Ладно. Задерживаемся. Я бы 5 часов, наверное, не продержался. Да, о том и речь, что 5 часов это овер дофига. Овер. Опять же, смотрите, какой вид открывается на Петропавловскую крепость здесь, с Кронверского протока. Так что мой рекомендацион пройти здесь. Обязательно. Вот выйдя, если вы подниметесь на станции метро Горьковская, пройдите через этот город в миниатюре. И тут вот 2 шага, и вы на набережной Кронверского протока. Ну, далее, наверняка, если вы не пойдете в музей артиллерии, то вы наверняка пойдете в Петропавловскую крепость. Так, Роман. Мечтаю, чтобы в моей провинции ездили на Бугатти, Верон и Ламборджини. Даже в столице нашего Вятского края, Кирове, на таких люксеры авто не ездят. Да, это вы вот там на Большой Зеленина, да, увидели? Только сейчас усмотрели. Так, если кто-то смотрит, и, возможно, кто-то смотрит стрим с задержкой, блин, напишите в чате этому человеку, типа, там, нажмите, ну, короче, обнови стрим. Потому что это будет тяжело мне отвечать на запоздалые комментарии. Так, здесь надо мне посмотреть, как пойти, на Троицкий мост или на Литейный. Тут вот вопросики. Тут вопросики. Конечно. Так, ага. Карта говорит на Троицкий. На Троицкий мимо Летнего сада. Хорошо. Пойдемте тогда уже по левой части, по левой стороне Троицкого моста. Мы в прошлый раз по Троицкому мосту шли уже, но я шел по
Ну, по ходу движения по правой, получается, стороне. Сейчас надо нам будет пойти по левой, чтобы там поменьше плутать. Угу. Литейного ближе. Ага. Уже вовсю началась навигация. Ой, простите. Навигация корабликов. Что-то краской так пахнуло, где-то красит, меня аж это. Аж дурно стало. Прогулки по рекам и каналам. Навигация этих всех туристических шлюпок вовсю зазывалы. Видел, сейчас справа там тетя Мотя в капюшоне зазывает. Так, перейдем. Каменноостровский проспект. Здесь у нас Троицкий мост, Троицкая площадь. Был когда-то Троицкий собор. Так. Троицкий ремонт, да, Троицкий мост на ремонте. Он пешком по нему можно пройти, а вот на трамвае, на автобусе, на машине нельзя. То есть проезд по мосту закрыт, но пешочком можно. Соответственно, опять изменен у нас маршрут третьего трамвая. Третий трамвай же должен идти по Троицкому мосту, выезжая сразу на Садовую. Но сейчас в связи с этим опять через Литейный, и там как-то каким-то боком, раком, как-то он там выезжает. Часовой залп. Угу. Друзья, кто новенький, подписываемся на канал, ставим лайки. Вам не больно, мне приятно. Ну и все-таки, если нравится моя компания и желаете развития канала и мне, пожалуйста, донатики, ссылки в описании. Сегодня даже разные, по разным суммам, разные картинки. И озвучиваются донаты свыше 500 рублей. Исключительно. Так, надеюсь, Евгения прочитает, а 14 спасибо. Если я не ошибаюсь, Евгения у нас частенько этим грешит. Могу ошибаться. Заранее приношу извинения, если зазря на человека наговариваю. Но, по-моему, у нас кто-то уже так стрим смотрел с задержкой на полчаса и писал в чате. Так, у нас тут стенка на стенку. Битва туристических групп. Слюнка закапала. Ну, блин, я бы тоже сейчас и малину, и клубнику бы, блин, с огорода бы, да, свежую, вот это вот прям вот мякотку вот эту всю. Но. Ох, да, обманчива погода, конечно. Так солнечно, так вроде уже и зелено. Вот, смотрите, тюльпаны вылезают вот это вот из земли, вот эти вот листочки, это все у нас тюльпаны здесь. Дикие, одичавшие. Тут на клумбе какие-то, я не знаю, как будто бы сорняки среди тюльпанов. Но вроде городское хозяйство всегда
всегда эти клумбы обновляют свежими луковицами. И на майские праздники начинают цвести тюльпаны. Дай бог бы просто тепло было и все. И этого достаточно. Так, а давайте скажите тогда, раз вы тут за ягоды прям так хорошо общаетесь, компот из каких ягод? Малиновый, клубничный, красная смородина. Может, конечно, кто-то компот из сухофруктов любит. Мне вот, честно, малиновый компот. Не знаю, может быть, это морс. Хотя нет, я из малины морсом не назову компот. Морс — это клюква и брусника. Где-то на этом месте был как раз Троицкий собор. Вот в память. Только такая часовенька осталась, опять же, выстроена к 300-летию Петербурга. Вот уже кладут новое асфальтовое покрытие на Троицком мосту. Все это дело было соскрябано, старый асфальт. И полностью подложка, текстиль, не текстиль, что там как бы по технологии, как должно быть. Все это делалось. Впереди летний сад. Пройдем по набережной вдоль него. Фрегат в виде ресторана. Малина очень вкусная, особенно лесная. Но лесная мелкая. Лесная иногда вот с такими подсохшими крупинками. Вот именно предпочитает компот из сухофруктов с большим содержанием кураги. Именно кураги. Но я почему-то так, очень ровно и спокойно к сухофруктам отношусь, тем более к этим компотам. Ой, дымно. Кошмар. Дым от асфальта. Вот эту часть моста с асфальтом еще пока не соскребали. И видно, какая колея на мосту. Все это дело обновляют. Алексей, поздравляю с подпиской. Еще одним сопрогульщиком на канале стало больше. Так, давайте поднимусь на эту штуку. Буду повыше. Ветер. Ветрено, нет. Дует. Что Питер реставрирует мосты, старый фонд. С одной стороны хорошо, с другой стороны туристам неудобно. У нас же в планах у города Невский перекрывать, там всю колею убирать и заодно тротуары перекладывать, как будто бы, ну, по крайней мере сейчас на тротуарах уже ведутся какие-то работы, то ли там трубы, то ли коммуникации, проколы делают, провода меняют, что-то там сложное. Какая-то ленивая собака у нас впереди решила посидеть. Лабрадорчик. Сейчас с вами уже пойдем по той части от Троицкого моста, которая у нас разводная. Да мы по ней уже и идем, собственно, по этому пролету.
Хотя нет. Мне показалось. Или не показалось. А нет, он не двойной, там один пролет поднимается только впереди. Я мосты спутал. Так, Ильяс, да, идем на Литейный. Идем на Литейный, к саду Дружбы, туда. Проверять там сакуру. Там пока покажу вам количество людей. Я повторюсь насчет сакуры, что почитал, и по одним данным, что сакура цветет примерно 2 недели. Сакура у нас зацвела неделю как. Вот на прошлых выходных прям там все было хорошо. Прошла неделя, и, наверное, еще неделька, и все, она опадет. То есть это какой-то максимум, наверное. Так что, если вы планируете в Петербург, вот есть еще неделя, вы зацепите сакуру в Питере. Так. Умеете совмещать приятное с полезным, радует. Хорошо. Вот прикол, как бы мост вроде закрыт, но для проезда власть имеющих и под конвоем людей с мигалками, ой, автобусы, вот это да, автобус и ДПС, прикол в сопровождении. Ну тут сопровождение, наверное, вот этого БМВ сопровождает ГИБДДшник. Так, Роман, тебе вопрос, какое место в Питере для вас самое любимое? Не могу ответить, не могу. А14, ну нет такого, что вот, понимаете, оно же каждое и по-своему. По совокупности плюсов, минусов я даже не буду делить, это нельзя, это несправедливо. Есть места для настроения, есть места для отдыха, есть места просто вот. Я до сих пор, знаете, открываю Петербург, потому что появляется что-то новое, что-то старое уходит. Оно ж вот... Петербург чем и прекрасен, он вроде бы и большой, но вроде бы и компактный. По крайней мере, исторический центр компактен. Его за одну поездку в Петербург на выходные, да даже за неделю, да особо ты и не рассмотришь. Всегда что-то упустишь. Так, здесь не задерживаемся. Идем по набережной до следующего перехода пешеходного. Там я впереди вижу нерегулируемый напротив входа в летний сад. Но летний сад закрыт, должен будет быть русский мой родной. Так, здесь у нас что, под мостом пешеходкой тут не пройти. Вот под Литейным мостом можно по низу пройти, здесь нет. Так, Евгения говорит, что на Петроградской стороне жила святая блаженная матушка Ксения Петербургская. Ну вот, спасибо за факты. Ой, так, хочу подсмотреть. Дом Бетского, старинный особняк. Институт культуры. Кулек. Если никого не обидел, но вот колледж культуры обычно называли кульками, да? Кулек. Вот здесь он у нас в этом старинном особняке на берегу Невы расположен. Это колледж культуры, да, тут институт культуры.
Сакура тоже уже проехали. Молодцы. Ну, я говорил, что, да, Менделеевская линия, там на Васильевском острове, если вы про него, там рядом с ДК имени Кирова есть Сакура. Нам сильно не по пути было бы. Нам достаточно этих 3 точек. Старт на Крестовском острове, промежуточная Сад Дружбы и финальная — это Смольный собор. Опять же, Смольный собор несправедливо обделенное вниманием туристов место. Видите, уже подготовка к 9 мая, Дню Победы. Так, в нашем провинциальном поселке 1 мая традиционно делают шашлыки. Шашлык — любимое блюдо в нашей провинции. Но я думаю, это можно распространить на всю Россию, потому что майские праздники, если будет тепло, то весь Петербург будет делать шашлыки. Кто на даче, кто за городом, на озерах, на реках, кто в парках, которые уже будут открыты, прямо на свежем газоне, который еще даже не успел прорасти. Прямо на земле, можно сказать, будут сидеть. Так, что-то я... Сейчас я посмотрю на карту, как нам лучше пойти. А пойти нам лучше сюда. Нас пропустят. Вот. Видите, ворота летнего сада еще закрыты, но уже расконсервированы. В прошлый раз вам показывал. Все скульптуры были в таких деревянных чехлах, в пеналах, скажем так. Но вот видите, они уже все вот. Они все красивенькие. Фонтаны летнего сада еще не включены, но скульптуры расконсервированы. Еще чуть-чуть, еще немного. Был бы открыт сад, мы бы насквозь его сейчас прошли, но нет. Пойдемте. Сейчас дворами будем опять срезать. А может быть и нет. Сейчас просто на Чайковского выйдем. И по Чайковского пойдем пряменько. Даже через мозаичный дворик не будем проходить. Сейчас пойдем над или по Прачечному мосту. Если я не ошибаюсь, опять же. Не акцентирую внимание. Справа за оградой дом Петра. Слева через Неву первый дом Петра. Жигулей, говорите, на дороге не видно. Ну давайте я увижу, буду пальцем тыкать. Жигули кричать. Опять же, Жигулями Ладу Весту, Жигулями, ну или вот, пожалуйста, Москвич 3, отечественный автопром. Москвич 3. Так, а Жигулями Ладу Весту, Ладу, кто там, не Приора, какая там, Лада Аура, какая еще Лада есть? Жигулями считаем. Так. Ладно. Да, Прачечный мост, ничего, я не ошибся, все, я правильно сказал. Вот уже кораблик из-под моста выплыл, идет по Фонтанке. Река Фонтанка, фонтанная река, когда-то чуть ли не безымянный Ерик. Там впереди как раз желтенькое здание, это у нас соляной городок. По Фонтанке была граница города, то есть вот мы сейчас переходим, уже идем за город. Было Петром перенесено литейное производство в эту часть. Почему? Потому что было опасно, было пожароопасно, было взрывоопасно, вот это все. О, реставрация тоже идет. Сняли решетки. Есть легенда, что это было типа а-ля карцера какого-то. И туда заключенных запихивали. Но это, не знаю,
Очень сильно вряд ли. Гранта, да, Лада Гранта. Вот это Жигулями считаем или нет? Если считаем, то вот, пожалуйста, вот первый Жигуль. Эть. Веста, да? Универсал. Так, да, сейчас поворачиваем, вот где машины выезжают, налево на улицу Чайковского, и по Чайковского пряменько дойдем до Литейного. Дворами тут не будем плутать. Уж. Тогда ужин. Совсем нет. Смотрите, как классно. На крыше сделали надстройку, она полностью стеклянная. С одной стороны, наверное, классно, с другой стороны, это там теплица. Там парник, наверное, там огурцы, помидоры и бахчевые можно выращивать. Кондиционеры наверняка только и спасают. Евгения, по-моему, Шумилина не поняла. Видимо, у Евгении в их провинции еще интернет отстает, к сожалению. Евгения спрашивает, что такое Кронверк, да? Евгения у нас еще там, далеко. Как вот мне сейчас ей рассказать, что ли? Кронверк – наружное вспомогательное укрепление в европейской фортификации 16-18 веков, служившее для усиления крепостного фронта. Состояла из одного бастиона и двух полубастионов на флангах, придававших ему вид короны. Кронверк решал две тактические задачи: мешал нападающим сосредоточить силы в атаке на главный вал крепости и служил плацдармом для контратак. Так что, Евгения, поймите, насколько вы отстаете. Я только сейчас вам отвечаю на ваш вопрос. Потому что ваш комментарий пришел сейчас. Смотрите трансляцию в онлайне, пожалуйста, не с отставанием.
Евгения, умоляю, это уже не первый раз. Направо уходит, если не ошибаюсь, наверное, ошибаюсь, следующая у нас Маховая, а это у нас, сейчас подсмотрю, я все равно не успею перебежать. Гагаринская улица. Вот, прямо это Гагаринская улица. Следующая будет Маховая, и после Маховой, только лишь после нее, Литейный проспект. Да, Фродо, привет. Так, слушайте, я уже иду, здесь нет ветра. И, знаете, я уже начинаю закипать. Меня вот здесь солнце уже нагревает. Уже хочется подрастегнуться, хотя, видите, ребята идут укутавшись. И вот смотрите, даже вот эти улочки, вот вы говорите, Петроградка прекрасная, там прелестная и все такое. Вот здесь, этот район станции метро Чернышевского. Станция метро Чернышевская, проспект Чернышевского, бывший Воскресенский. А до проспекта там был канал Воскресенский. Вот этот райончик, в частности, улица Чайковского, Фурштадтская и все еже с ними. Очень приятный район. Пар костей не ломит. С одной стороны, да, с одной стороны согласен. У кого пар, у кого жар. Мы говорили, жар костей не ломит. Вот, конечно, это да. Лучше расстегнуться, чем мерзнуть и не знать, как согреться. Название это, понятно, что шведское. Понятно, что это аналогия с короной. Ну, просто же это, корона. А почему корона? Почему именно это здание, да, Кронверком называлось? Ну вот, пожалуйста. Фортификационное сооружение, усиление крепости. То есть это было, защищало крепость. То есть одной частью крепость у нас выходила на воду, на Неву, а второй на сушу. И как раз с суши надо было крепость тоже защитить. И Кронверк был такой контр защитной стеной. Вал был, ров был вокруг него. Так что, и плюс там в Кронверке стража, скажем так, находилась. Так, Кирочная, красивая улочка, да, Кирочная, все это шпалерное. Сейчас, не знаю, сейчас дойдем до Сада Дружбы, а там я уже посмотрю. Наверное, пройдемся по Фурштадтской, а там уже на Фурштадтской надо будет или на Кирочную свернуть, или все-таки на Шпалерную. Наверное, по Шпалерной пойдем. Сейчас до Сада Дружбы сначала дойдем. Дойдем по Фурштадтской до Таврического сада, но, скажем так, упремся опять в ограду, в закрытые ворота. Сад до сих пор на просушке, но это мы проверим. Так бы мы через Таврический насквозь прошли. Но если он закрыт, то пойдем по Шпалерной улице. Ой, спину так напекает, прекрасно. Люблю. Вот видите, все в почечках, в мелких, еле зеленых. Ну дайте теплу, вот несколько дней дайте теплу, пожалуйста. И город зазеленеет.
все почки распустятся, листики появятся. Ой, дом опять затянули. Он только недавно его реставрировали, только он был в лесах, и его снова затянули. Буквально на прошлой неделе еще вроде как бы лесов не было. Или, нет, я про следующий, я думаю. Погнал. Извиняюсь. Так, для кого важно? Так, подожди, Александр пишет. Петербуржцы никуда не спешат. Флегматичные, немного провинция не отстает. Тоже не спешит. Это про отстающих на стриме. Да. Александр сглаживает углы. Что мы? Мы на Литейном проспекте уже, друзья. Мы уже на Литейном. Как раз налево у нас улица Фурштадтская уходит. После Кирочная. А Шпалерная была вот у нас уже за спиной. Итак, ну смотрите, 2 часа. За 2 часа мы дошли до, ну, если быть объективным, за 1:45. Потому что мы 15 минут топтались у Сакуры на Крестовском острове. И вот у нас 2 часа как стрим идет. И мы подходим к саду Дружбы на Литейном. То есть я до сюда дошел за 1:45. Ну и осталось нам рывок до Смольного. Но сейчас тут еще походим. Оценим ситуацию. Толпу, не толпу. Так, ветерок опять какой-то зачем-то. Я не заказывал. Вот дом отреставрировали. Прекрасный, красивый стал. А был грязный, знаете, такой вот пыльный. Весь в разводах, в копоти. И все. Надо было только помыть. И все прекрасно. Оп, оп. Так. Обратный отчет. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пожалуйста. Мы у Сакуры. Я даже здесь перелезу. Пофиг. Ать. Встанем немножко по солнцу, а не в контур. Собаки в офиге. Мила. Сами понимаете, сколько людей. И вот это облако в штанах буквально. Да? Не знаю, близко подойду. Вот тут люди дергают за ветки, пытаются к себе подтянуть, и они немножко тут вянут, но. Напомню, прошлый год сакура не зацвела. Перед началом цветения был мороз, потом дождь. Все это дело побило, все это дело померзло. Евгения нет, я не коренной. И перемотайте, пожалуйста. Александр подписался. Привет. Также напоминаю, есть донаты. Кто хочет без комиссии, прямиком на карту. Номер карты Сберовской тоже есть. СБП и вот это все. Друзья, ну вот видите, сколько людей. Целые очереди, все фотографируют. Опять же, сакура для Петербурга не типичное, не традиционное растение. Попасть на цветение, это, конечно, тут у нас целый квест, целое приключение. Китайский сад Дружбы. Давайте пройду вдоль, точнее, 9 драконов. Все фотографируются. Драконы. Давай я сделаю, что сделаю, я тебе сделаю так, И такая здесь, по-моему, если правильно называется, падага, да? Или не патока, падага. Падага. С китайскими львами.
Как бы это парадоксально не звучало, но. Здесь лев девочка и лев мальчик. В пасти из одного, ну вот в левом там шар. Видите? Ну, каждый раз я сюда прихожу, когда я этот шар всегда трогаю, кручу. Видите, он в пасти, но его не достать. Так уж изящно вырезано. Что, сбегаем. Не создаем толпу, не мешаем фотографироваться. Погода, да. Погода. Видите, тут у нас имитация бамбуков. Конечно, в обычные дни это все сделалось здесь поспокойнее и менее людно. Но вот в дни цветения сакуры здесь целое паломничество. Опять же, обращаю внимание на ограждения и пушки. Опять же, отсылка к Литейному двору. Был стали чугунно-литейное производство здесь. Ну и после того, как у нас эти пороховые пушки перестали быть нужны, как артиллерия усовершенствовалась, пушки решили пустить на ограды. Хорошо, давайте пойдемте на улицу Фурштадтскую, пройдем через Анненкирху. Кого интересует, что за здание, это так называемый дом офицеров, построенный еще при Николае II. Был такой дядя у него, Николай Николаевич Старший. Вот он тут возглавлял это сборище военных. Елена Кёник у нас из Калининграда, да. Но очень любит Петербург. Наш постоянный зритель, добросовестный сопрогульщик. Итак, вторая точка на карте достигнута. Идем к Смольным. Вот видите, 1:45 мы дошли. И тут еще полчасика, и мы у Смольного. Так что, Александр, какие там ставки у вас были? За сколько мы должны были дойти часов? 11 километров. Смотрите, что такое 11 километров? При скорости движения 4 километра в час мы этот маршрут должны пройти за 3 часа, менее 3 часов. Правильно? Правильно. Вот. Интересный влог. Но мы туда не пойдем. Вот. Это 3 часа в максимуме. Я же иду быстрее, чем 4 километра в час. Возможно, местами 5. Поэтому как-то так. Так, остановлюсь. Так, давайте в Анненкирхе остановлюсь, прочитаю. Что-то вы много написали. Это надо не упустить. Боюсь. Так, А14 очень хочет Кёнигсберг, видимо, посетить. Хорошо. Так. Осталось там немецкое наследие. Ну ладно, это Елена сама ответит. Так, Евгения крючком вяжет. Отлично, спасибо всем. Ой, как красиво. Так, А14 в интернете полно информации о Кёнигсберге, Калининграде. Фонтаны Петергофа открыли. Александр Бешкин, отвечаю вам, да, вчера, 26 апреля, было торжественное открытие. Ух ты, здравствуйте. Открытие фонтанов. То есть во всем городе запустили фонтаны. Несмотря на то, что
Погода с нами играла злую шутку, подкидывая снежка. Но. Анненкирха, кто не в курсе, пожалуйста, она здесь, между Кирочной улицей и Фурштадтской. Скоро Анненкирха закроют на реставрацию. Напомню, там когда-то не так давно произошел пожар, все обугленное, но владельцы решили это все дело не восстанавливать, и она вот в таком антуражном состоянии находилась. Но опять же, внешне красиво, внутри как будто что-то сгорело. Рок-остров, друзья. Кто смотрел фильмы Балабанова, в частности «Брат 1», Данила вот здесь, в этом магазине «Рок-остров», покупал альбом группы Nautilus. Спрашивал: яблоки-то есть? Нет, говорит, крылья, или что там, крылья покупал. Вот, собственно, «Рок-остров» до сих пор функционирует как музыкальный магазин. Действует. Ветер. Так, очередной красивый, как будто бы новодел, но 1906 год, о чем нам свидетельствует табличка над входом в камне выполненная. Надеюсь, видно. Остановлюсь. А в следующем парадной я вам скажу, что здесь находится. Ну а вот сама Анненкирха и лютеранская церковь, по-моему, лютеранская, а может быть просто католическая, не знаю. Лицей, президентский физико-математический лицей номер 236, корпус 2. А первый корпус за Анненкирхой находится. Анненкирхой. Там мой тротуар, и я поэтому здесь себе позволю перескочить на центр бульвара. Ой. Потому что там все равно один фиг придется идти нам по проезжей части. Там человек Аквамен моет. Так. 4 часа проиграю, Роман, специально торопишься, потому что как ты знал. Нет, я расчетливый, я в этом плане очень сильно все прикидываю и рассчитываю. Месяца нет, как будто бы нет. Опасно. Не, сейчас заденет. Нет, не задел. Класс. На тоненького проехал. Так. Елена Кёник, а где вам больше нравится, если можно спросить? Калининград или СПБ? Странный вопрос, но ладно, Елена ответит. Улица Фурштадтская. Для меня эта улица какая-то, знаете, ассоциация с консульствами и дипломатическими представительствами. Вот, например, вот это здание розовое с белым такой эклектики. Это бывшее генеральное консульство Соединенных Штатов Америки в Петербурге. Видите, по второму этажу решетки. А по-моему, вообще везде решетки были. Там далее будет у нас и генеральное консульство Германии. И еще несколько генеральных консульств. Также и на Чайковского есть. Такой райончик весь в иностранцах. Так, 2:10. Слушайте, уже и кушать хочется. Там впереди, конечно, есть забегаловки в виде всяких бургер-кингов и фастфудов. И же с ними. А может где-нибудь шавуху, что ли, взять? Но нельзя. Я же не буду идти на стриме чавкать. Сейчас быстренько добегаем до Смольного.
И уже после я что-нибудь покушаю, где подумаю, где перекусить. Покушаю, где подумать. Анненкирхе лютеранская, не католическая. Вот, да, ну, концерты там проходят шикарные. Но вот одна из последних новостей: Анненкирхе будут закрывать на реставрацию. И весь вот этот антураж, такой полуразрушенный, полусожженный, он пропадет, мне так кажется. Его причешут, прилижут, покрасят, шторы повесят. Вот эти белые стены лютеранские, витражи, возможно. Это я сейчас по аналогии на Невского. Невский 22-24. Лютеранская церковь Святого Петра и Павла. Я вот думаю, что-то здесь по аналогии лютеране сделают. Подходим как раз уже к проспекту Чернышевского. Как я и говорил, бывший Воскресенский проспект, а еще бывшие на месте проспекта был канал Воскресенский. А почему Воскресенский? Потому что был собор, по-моему, Воскресения Христова. Вот еще Жигуль едет, пожалуйста. Жигуль жигульский. Вы говорите, нету Жигулей. Пожалуйста, Жигули. Так, пойду-ка я на солнечную сторону, потому что спина сначала вспотела, а сейчас замерзла, пока я в тени шел. Это не есть хорошо. Так, что мы? Вопрос. Здесь-то какие? Слева у нас тут хлебозавод. Вот эти окошки. Но хлебом, кстати, не пахнет. Видимо, пока еще тесто ходит. Обычно утром очень сильно здесь пахнет хлебом и вечером. Так, Евгения у нас про компот говорит. Но скажите Евгении, пожалуйста. Кафе в оранжерее по пути будет перекусить. Да, там есть оранжерея. Чтобы вы понимали, про эту оранжерею, она не совсем исторична в части, опять же, Жигули, пожалуйста. Исторично-то историчная, только она изначально была не на этом месте. Это оранжерея, перевезенная, по-моему, из Пушкина или Павловска, или Пушкина, откуда-то вот оттуда. На этом месте была другая оранжерея, утрачена. И вот сюда перевезли. Ну, это ладно. Да, в этой оранжерее есть кафе, но там часто ее арендуют в выходные на корпоративные мероприятия, такие как свадьбы и какие-нибудь юбилеи, дни рождения. Ну и там кафешка-то такая себе, там что перекусить-то? Мне вот проще в булочную Вольчика заскочить. Давайте я заскочу. И правда. Так, друзья, вы не обессудьте. Я хотя бы сосиску с тестом куплю. Оп, оп. Да, давай столичный. Или ржаной круглый. Тогда половину. Так, давайте я тогда на себя переключу. Так, что пишем? Пирог с курицей и яйцом, и сосиску.
Так, сосиска в тесте и трубочка вафли с сгущенкой. Евгения, скажите ей, пожалуйста, перемотайте. Сейчас где-нибудь на лавочке я остановлюсь. И самое страшное, что здесь нигде нет урны при выходе. Приятного аппетита, спасибо. Спасибо, друзья. Урна. Мне нужна урна, чтобы этой бумажкой не шелестеть. Ой, ладно. Не купил кофе, потому что у меня уже третьей руки нету. Стакан нечем нести. А 14, спасибо. Уже даже на русском удалось напечатать. Да Евгения, наверное, и чат не читает. Хотя нет, она же пишет. Ну, то я не знаю. Как у нее так получается. Когда-то здесь была забавная кафешка. Или она здесь до сих пор осталась. Заводные яйца или как-то. Подождите. Да, заводные яйца. Тут, знаете, такой в стиле стимпанка там все сделано. Заводные яйца, так что заходите. Интересно, просто интерьер даже сделанный. Посмотреть. Ну и покушать можно. По-моему, на Фурштадтской не очень сильно дорого. Александр, насчет китайских авто согласен. Ну вот смотрите, вот белая, вот она. Москвич номер 3. Москвич 3 стоит. Понятно, что это китайская, но приклеивают шильдик, сделано в России. Итак, чем еще Фурштадтская, помимо двух консульств, вот у нас напротив здесь консульство Германии, еще дворец бракосочетания. Именно дворец, не ЗАГС, а дворец. Вот он, желтенький. Дворец бракосочетания. Дворцов у нас всего несколько. Поздравляю вас. Как пересмотреть стрим, если сделать не умею? Все понятно. О, сосиска в тесте превосходно. Еще
Дворец торжественных регистраций «Малютка». Представляете? С помпой в таком дворце с атлантами в шикарнейшей обстановке зарегистрируют или рождение ваших детей, внуков, племянников и т.д. и т.п. Нормально? В Петербурге устроились. Думаю, неплохо. Как говорится, нормально, Григорий? Отлично, Константин. Да. Таврический сад закрыт. Вот у нас впереди вход, и вот два желтых. Хотел столбика сказать, но что для столбика это многовато. Так, что пишем? Да, Евгений, не пересмотреть, а перемотать. Да, Чернышевская, консульство Германии мы с вами только что прошли. Вот оно у нас позади. Видите флаг Евросоюза и Германии. Вот консульство Германии, все на месте. Пожалуйста. Мы сейчас идем по Фурштадтской. Евгения, я не знаю, где вы идете. Так, нас тут должны как бы пропускать. Я надеюсь очень сильно. Хоп-хоп-хоп. Так, давайте подойду к воротам. Тут нарушители нарушают. Ну а что делать, если не выпускают? Что вы раньше не сказали? Да. Я не знала, что Ну вот, Таврический сад. А не зайти. На замке. А вдруг там охрана не ходит, ничего не гоняет, никакой дворник. Вот, никого не видели, погуляли. Мальчик с девочкой, и нормально. Так, меня одна бабенка обидела, мечтая ее и ей подружку замуж выдать. Так, видимо, Евгения перемотала. Отлично. Теперь вы с нами наравне. Ну, Евгения, вы очень сильно отставали часа на пол. То есть то место, которое мы уже прошли, вы только через полчаса давали комментарии ему. Так что сейчас все хорошо. Ветрено. Кстати, мы идем сейчас по направлению к Неве. Там у нас через Неву будут кресты. Кто хотел, в прошлый раз вот меня просил кресты показать. Да, кстати, Ленинград-центр, если что. Я, кстати, в телеграм-канале выкладывал фотографию, как Ленинград-центр выглядел в советское время и как сейчас. Конечно, там надстроили какую-то непонятную будку сверху на крыше, абсолютно изменив пропорции здания. Ну и, как по мне, немножко его обезображив. Улица Чайковского. Мы по ней шли с вами, приворачивая на Фурштадтскую. Так, я достаю еще один съестной боеприпас. Буду немножко кушать. Александр пишет: Питер, как же он красив. В июня в отпуск приеду. Светлогорск смотрит. Светогорск. Извиняюсь. И это тот, который на границе с Финляндией. Живу 500 метров от шлагбаума. Ничего себе.
То есть, если что, вы первые там будете. Я остаюсь где-то до 7. Вот многострадальный дом. Все никак не могут сделать и продать задорого. Там квартиры по 100 миллионов, наверное, если не больше. На Авито можно зайти или на Циане посмотреть. Какой-то девелопер выкупил весь дом. И внутри все в лепнине, в золотине. Шикарные потолки, шикарные паркеты. На ходу кушать вредно. Не торопись, а то проиграю. Вот уже начинается здание Есть вот моменты, где ты... оранжереи. Сейчас за заборчиком. Здесь я могу стакан взять. В эту оранжерею можно попасть. За денежку, конечно, но туда прикольно попадать, знаете, зимой. Когда здесь все в сугробах, все в снегу, а ты вот из этого снега оказываешься среди там тропических растений. Так, кресты. Кого интересуют кресты? Так, Евгения спрашивает, что популярно в городе: сосиска в тесте, шаурма. Только не шаурма, а шаверма. Шаурма в Москве, в Питере шаверма. Чебуреки или шанги. Шанги у нас не делают. Шанги — это более какая-то северная история. Угу. У нас в Вятском крае самые популярные чебуреки и шанги. У меня бабушка шанги делает, и здесь в Питере шанги такое не знают, что такое. Шанги — национальная выпечка, да. Так, погода классная, туда-сюда. В Питере, конечно, это шаверма. Сосиска в тесте — это какая-то более студенческая, возможно, история из советских времен. Итак, мы на улице Шпалерной. Выставочный зал «Цветы», оранжереи. Сейчас дорогу... Нет, давайте сейчас зайдем. Я просто внутрь загляну, чтобы вам показать. Здесь цветочный магазин при входе. Пышки. Ну, кстати, да. Но, опять же, пышки — это какое-то лакомство. Ты пышки каждый день кушать не будешь, а вот шаверму кто-то каждый день ест. Сосиски в тесте — это чисто перекус, а вот шаверма — это пожрать. Опять же, пышки — история петербургская. Пончики — история московская. Заходим в оранжерею. Смотрите, вот там наверху кофейня. Здесь внизу цветочный магазин. Ну и вход в оранжерею саму там, и денежку платите там. Можно всегда подняться. Кстати, фотобудка. Можно подняться на второй этаж. И там, наверное, очередь. Я кофе мне быстро не сделают. Но берете кофе, садитесь здесь или
или идете сюда, на этот балкончик, и смотрите на замечательную оранжерею. Пальмы. Пальмы. Очень влажно. Вот. Такая вот оранжерея. В кафе понятно, что вход бесплатный. А как кофе быстро сделать, если сейчас заказать? Буквально где-то через минут 5. О, давайте. Да. Я думал, просто очередь какая-нибудь, людей много. Так, а мне бы флета. Ну. Что-нибудь еще? Не. 270 рублей. Мгм. Сейчас еще разок. Так, что мы пишем? Ну вот смотрите, такое атмосферное местечко, где вы можете отлично прийти и в тепле, и в красивой обстановке среди цветов, растений и тропических растений попить чаечечку. Ну, вот видите, вот оно вот все такое. Что мы пишем? Привет. А прямо с самого кофе захотелось, надо включить кофеварку. Давайте, друзья, по кофе. Вот где ты будешь сидеть? Ну, беги. Так, сейчас я сахарочку в кофеечек для энергии заряжу, и мы с вами пойдем. Сейчас я узнаю цену на вход в оранжерею. Она такая, знаете, это маленький альтернатива ботаническому саду на Аптекарском острове. Кстати, в ботаническом саду тоже есть сакура, тоже там цветет. Зацветает одна из самых первых, рассажена там по территории. Но она там более в таких ухоженных, удобренных условиях, поэтому она там зацветает быстрее. Так, а 14, похоже, никто больше не обращает внимания на нашего Романа «Молодец». Ну, я не навязчиво, как бы, но зачастую в большинстве люди нормально реагируют. Или я уже не реагирую на людей. Так, мы вас увидели. Да, сегодня, кстати, не первый раз, но вот так вот. Мое почтение, здравствуйте. Вот, сейчас размешиваю глюкозу. Это мне чисто для энергии. Чисто для энергии. 2:35. Итак, пермяк соленые уши. У меня 25 минут до 3 часов нашего стрима, чтобы оказаться у Смольного собора. А я еще же хочу на набережную выйти, кресты показать с этого берега. Вообще есть желание на кресты взглянуть? Вот такой вот flat white, трубочка и поехали. Еще цену, да, узнать надо на оранжерею. Урна. Спасибо. Зарядка. А, нормально. Можно без зарядки пойти. Зарядился телефон. Я тоже зарядился. Я думаю, вы тоже у меня заряженные. Торопись-ка. Да, Александр, тороплюсь-ка. Кстати, цветы. Вот в этом цветочном магазине. Сейчас покажу, переключу камеру.
здесь же не только цветы букетные, но и цветы живые, горшочные можно купить. Видимо, оранжерея продает остатки или избытки. Не знаю, как это назвать правильно. Ну, как-нибудь назовем. Еще раз показываю, вот прямо сюда заходишь через эту дверь и сразу прям такой теплый влажный воздух. Ну там фонтанчик работает, потому что я здесь был крайний раз зимой. И зимой это, конечно, не то чтобы было прикольнее, но, еще раз повторюсь, когда у тебя за окном снег, а ты из снега оказываешься среди почти тропиков, среди пальм, это интересно, стоит. Ну и людей не так много. Было вечер. Так, надо узнать цену. О, такие закрытые, как это, флорариумы, вот. Лес внутри. 15 тысяч за флорариум, пожалуйста. Сейчас узнаем цену. Наверное, надеюсь, узнаем. Так, льготный, семейный. А я не понимаю, сколько взрослый стоит. Сколько взрослый стоит? 300 рублей. 300 рублей. А, суббота, воскресенье, будни 200, да? Все, понятно. Угу. Ну и все, и заходите, и тут даже вон какие-то птички, запивалки чирикают. Друзья, суббота, воскресенье, праздничные дни 300 рублей, будни 200. И видите, тут толпы страждущих побывать. Тут, кстати, даже где-то банан когда-то продавался. А у вас сейчас банан в продаже есть? Сейчас нету. Ну ладно. Прикиньте, банан продавался. Не желтый, который вы съедите, а тот, который поливать надо. Вперед. Толкай, тяни, толкай. А я закрываю. Оп. Маленький затор был из-за маленькой девочки. Друзья, вон, видите, там, между зданиями, там вдалеке краснеет. Прямо как школьница на дискотеке. Здание крестов. Вот давайте его хотя бы так. Это кресты. Это один из флигелей крестов. Я выходить на набережную не буду, потому что там солнечно. В Питере очень много китайцев, А14. Очень много китайцев. Ну и вот по Шпалерной там впереди, видите, голубое с куполами белыми. Это Смольный собор. Нам сейчас к нему надо подойти. У меня 20 минут. Я так понимаю. Очень много приезжает китайцев. Конечно, в годы пандемии туристов стало гораздо меньше. Внутренний туризм тоже немножко поугас. Но сейчас все возвращается на круги своя. Очень много китайцев. Но опять же, их хотя бы видно. Они очень заметные по понятным, надеюсь, вам причинам. Соответственно, но дальше вы больше никого-то и не поймете. Но если приходите в Эрмитаж, то заграничную речь, и английскую, и итальянскую, и французскую, вы всегда услышите. Это факт. Да, 15 тысяч за флорариум, Евгения, да. Вот вам идейка для бизнеса. Можно не только крючком вязать, но и флорариумы создавать. И другой вопрос, рынок сбыта, да, вот у вас в городе найдется ли покупатель? Потому что по большому счету, что такое флорариум? Его создали, посадили, воды набрызгали, сверху стекло положили,
герметиком закрыли. И вот оно там вот в этом своем закрытом объеме, свой микроклимат. Главное, режим дня и ночи и температурный режим соблюдать. И все, и оно будет развиваться. Так, Евгения Роман. Я никогда на дискотеке не краснела. Я зажигала... Ну, окей, хорошо. Как школьница... Где краснеют школьницы? На приеме у гинеколога. Опа! Как вам такое? Красные у меня только губы. Обожаю красную помаду. И у меня красный костюм. Наталья отправила 200 рублей на кофе с благодарностью с Алтая. Спасибо. Кофе со мной уже. Алтаю привет. Алтайские горы. Никогда не был, но, возможно, когда-нибудь удастся туда добраться. Очень много видел видео походников с Алтая. Шикарные места. Одна из особенностей Шпалерной улицы... Блин, опять у нас не пропадает. Сейчас манипуляцию одну совершу. Вот. Одна из особенностей таких, как это называется, оптических иллюзий на Шпалерной, когда вы по ней идете. Так. Привет из Челябинска, привет. Одна из оптических иллюзий, когда идете по Шпалерной улице, Смольный собор как будто бы уменьшается. То есть он издалека кажется громадным. Сдаюсь, проиграл. Пермяк, соленые уши. Да ладно, что, я еще не дошел на самом деле, но это и не 5 часов или не 7, сколько вы там пророчили. Слева вот это здание водонапорной башни. У нас территория, громаднейшая территория водоканала. Здесь музей водоканала. Кстати, для деток, для взрослых, наверное, не так будет интересно, а для детей школьного возраста, младшего и среднего, мне кажется, будет интересная история развития водоканала в Петербурге. Ну, может, и для взрослых так-то. Кто совсем не понимает и кто думает, что это всегда так и было. Так, здесь Таврический дворец. Опять же, видите, у нас опять Таврика. Что это? Крым. Это отсылка к Крыму. Крым Таврический. Таврический дворец. Таврический парк. Я уже путаюсь. По замыслу архитекторов, опять же, я вроде договорил, да? То есть оптическая иллюзия. Вы издалека смотрите, и Смольный собор кажется большим по отношению к зданиям. И вы вот идете к нему все ближе, а он, как будто бы вы подходите к нему, и он должен увеличиваться. Вы же ближе к нему, а он только уменьшается. А все почему? Да потому что оптическая иллюзия за счет отсутствия зданий вблизи него. То есть вам его уже не с чем сравнивать, оказывается. И он уже кажется не таким большим. Это так же, как Луна. Когда у горизонта она кажется большой. Когда начинает всходить, то есть подниматься выше, она становится как будто бы меньше. Да, просто вам ее сравнивать не с чем. Не с кем. Международная ассамблея государств, участников Содружества независимых государств. Ну, это ЮНЕСКО, вот эта вот история вся. Так, что вы пишете? Зато честно проиграл, и всем было интересно. Ну, а вроде бы мы как бы и не спорили, а вроде как бы и вот в пример тому же Георгию, который просил на Дворцовую площадь зайти. Видите, как бы человек мое предложение не принял.
А мы с Александром вроде бы и не спорили, но человек по чести и по совести, прямо мое это почтение и уважение. Так, все. Зеленый бежим. Красный стоим. Так, Дарья на кафе. Дарья, спасибо. Карету мне, карету. Ой, кофе кончился. Ах, вкусно. Беру всегда flat white. Ой, это 2 эспрессо на 1 порцию молока. Брусилов. Здание. Перед зданием памятник Брусилову. Генерал-адъютант Алексей Алексеевич Брусилов. Привет из Златоуста. Рустам, привет. Из Петербурга в Златоуст. Конечно, испортили вот этим зданием современным всю перспективу, панораму. Но один из приколов самой Шпалерной улицы, и предполагалось же, что там вторая параллельная, которая вот прямиком на Смольный собор смотрит. Сейчас я на самом деле там даже дорогу перейду, и мы с вами, надеюсь, увидим. Только, правда, я что-то зебры не вижу. А, нет, вижу. Что у нас здесь у Смольного собора? Здесь правительство Ленинградской области. Здесь в том числе правительство города. Какие-то департаменты расположены. Рутинный карантин. Интересно. Вот, сейчас, не буду забегать вперед, сейчас перейдем сначала дорогу, окажемся напротив Смольного собора, а по первоначальной задумке, кстати, колокольня должна была быть отдельно стоящая Смольного собора, которая еще в 2 раза выше, чем сам Смольный собор. Не хватило напора, денег, желания, воли, лет жизни, чтобы этот замысел воплотить. Так, речь в чате про количество раз бывания в Эрмитаже. Я на это скажу, наверное, только одно. В Эрмитаж, сколько бы ты ни ходил, ты все равно всего, наверное, не посмотришь. Ты где-то что-то упустишь, или где-то что-то будет новое. Появится новая экспозиция, поменяют залы местами, а может быть просто что-то новое покажут, потому что все не вмещается. Так, ждем сейчас, чтобы нам дорогу перейти. Роман, спасибо за ваши прогулки. Всегда интересно и познавательно. Слава Рухлов. Надеюсь, правильно прочитал. Так вот, в Эрмитаж за один раз точно все не посмотришь. Там и 4 часов не хватит. А больше 4 часов там просто лечь, поспать захочется. Ветер, ты могуч. Ты гоняешь, стоит ночь. Так. Надеюсь, не собьют. Чекайте, тормоза. Про китайские машины. Да, очень много китайских автомобилей. Очень много. Опять же, очень много китайских машин, которые сейчас в каршеринге и такси. Всякие эксиды, чанганы, джили, хавалы, саньонги, грейтволы. Я понимаю, что это тут всякие суббренды называю. Но так вот, по первоначальной задумке авторов проекта, Смольный собор и вот эта улица, если начать проводить прямую между, от собора и в ту сторону
через буквально вот этот дом, то мы должны оказаться, упереться в шпиль Петропавловской крепости. Шпалерная улица и Смольный собор, и шпиль Петропавловской крепости, точнее не шпиль Петропавловской крепости, шпиль собора в Петропавловской крепости, они находятся на одной прямой. Интересный факт. Задумка была хорошая, но не реализованная, к сожалению. Так, время. Сверим часы, господа. 15:52. 15:52. 15. Но мы уже у Смольного, да, мы в 3 часа, ой, в 4, ну, грубо говоря, 3, как стрим будет идти, у Сакуры не окажемся, конечно, но мы зато окажемся перед Смольным собором. Не знаю, смотрит ли нас сегодня Юрий, наш слово забыл. Не куратор, а как? Советник. Советник канала. И не советник. Слово забыл опять. У меня все словения сегодня выпали. Роман, большое спасибо за прогулку. Наталья, вы что, уже уходите? Не уходите, мы еще сейчас одну Сакуру посетим. Смольный собор. Справа от Смольного собора парк Партер. Если я правильно говорю. Так, что-то интересное у нас вот здесь. Вдоль чего-то мы проходим. Сейчас я вам скажу. Да всю правду доложу. Кикины палаты. Музыкальный лицей. Историческое здание. Кикины палаты. Историческое здание, расположенное в центре Санкт-Петербурга. А что еще про него расскажут? В настоящее время в здании находится музыкальный лицей, где обучаются талантливые дети со всего города. Так, и больше ничего. Кикины палаты. Интересно. Консультант. Хорошо, да, Саня. Да. Консультант. Он, по-моему, он себя как-то по-другому назвал. Ну, ладно, консультант канала. Юрий Лейзен. Если я правильно фамилию не коверкую. Опять же, если коверкую, мои глубочайшие. Мы с ним очень часто спорили по пустякам. Как два барана не признавали чужие мнения. Видимо, он на меня в какой-то момент обиделся и больше не смотрит и не консультирует. Что ж, жизнь такова и более никакова. Так, вопрос, когда следующий розыгрыш, больше их не планируется. Да планируется, просто вопросик насчет розыгрыша, это краеугольный камень преткновения, это доставка. Как оказалось, доставка очень негуманная и накладная. То есть бывает, что доставка дороже, чем сам приз. Вот. Ну, сегодня я не планировал и не анонсировал, что будет розыгрыш. Ну давайте, друзья, хорошо. Смотрите, А14 предложил. Я думаю, вам тоже будет интересно. Подойдем к Сакуре там, в парке. И я назову кодовое слово, которое надо будет написать в комментариях, чтобы участвовать в конкурсе. А конкурс у нас будет среди подписчиков и зрителей на YouTube-канале. Я думаю, все-таки на YouTube. Те, кто смотрит ВКонтакте и в записи на Рутюбе, просто надо будет перейти на YouTube и выполнить пару действий. Это подписаться на канал
написать комментарий с кодовым словом. Кодовое слово я назову чуть впереди. Чуть, в смысле, ну, в будущем впереди, господи. Меня тут не задавят. Опасно. Бар на колесах. Ёлки-палки. Ай. Музыка играет. Люди отдыхают. Бар на колесах. Барбус называется. Ну, не то чтобы такая дорогая. Ну, например, у меня... Ну, подарок стоит, ну, условно, 500 рублей. И доставка стоит 500 рублей. И причем, ну, один раз доставка шла в Крым, в Севастополь. Я думал, это из-за того, что в Крым. Но потом поехала не в Крым, просто по России. И тоже было дорого. Как-то вот оно... Ну, ладно, неважно. Не страшно. Это все, опять же, сами себе спонсоры. Все ваши донаты, вот давайте сегодня пойдут на это. Будет приз. Какой приз, соответственно, я в Телеграме сделаю пост. Итак, 2 часа 45 минут, как мы идем. 15 минут мы ходили у Сакуры на Крестовском острове. И 2 часа 45 минут, и мы у Смольного собора. А к Смольному мы, наверное, не пойдем. Опять же, рекомендую сходить на колокольню. Здесь смотровая, и на колокольню можно, по-моему, рублей за 400 подняться. Заходите в сам собор, и справа будет лестница наверх. Там, так как Смольный собор входит в музей русского музея, часть русского музея, там экспозиция аудиогид. Вы поднимаетесь, и там голосом на репите рассказывается все, что находится вокруг этой местности. И про крепость Орешек, по-моему, про Орешек, или про ту крепость, которая была вот в месте впадания Охты, река Охта, в Неву. Ой. На майские еду в Питер. Отлично, Наталья. Приезжайте. Рядом с собором Институт благородных девиц. Но это вот это все. Вот это Институт благородных девиц, пожалуйста. И само здание, где сейчас правительство города, как раз Институт благородных девиц-то и был. Сейчас мы к нему идем. Ветер, но идем. Фонтан работает в парке. Идемте все-таки к Сакуре. Почему еще, кстати, про время стрима, что мы тут 3 часа уже ходим, тяжело это смотреть в записи. Если ты, вот как вы сейчас, наверное, где-нибудь фоном включили, как бы вроде бы вживую я говорю и там отвечаю на сообщения, какое-то хоть живое общение, но в записи это тяжело смотреть, наверное, но мне так кажется. Не знаю. Кому-то, может быть, и все равно, для фона надо поспать, чье-нибудь бормотание слышать, да? Так, тут вопросики. Я как будто бы придется мне перелезать через забор. Потому что Сакуру-то я уже вижу, вот она, беленькая по центру. А мне нужен цивилизованный вход. Куда-то люди идут. Интересно, куда? Ой, тут Сакура не одна, вот одна, вон вторая, кустом. Сейчас будем обходить все вокруг, значит. Так, что вы пишете? Сочетание голубого с белым очень красиво. Так, вопрос непонятно насчет записи стримов. Но я свои стримы не смотрю. Мне достаточно вот в онлайне.
Вот это впереди Желтый дворец. Здесь институт благородных девиц был. Девушки выгуливались в этом парке. Выгуливались, прогуливались. Ну а сейчас здесь правительство города, губернатор кабинет имеет. В годы революции Ленин здесь на полу спал. Первые дни революции. Ноги не болят, Евгения, у меня больше горло болит. Вот сегодня, кстати, нет. А так горло болит. Много говорю, холодный воздух, и начинает першить горло. Вот сейчас я пару булочек съел, горячим кофе запил, и все хорошо. Так, давайте я беру подсказку зала. Возможно, что-нибудь интересное прочитаем про данный Смольный институт, историческое здание. Смольный. Так, Смольный, историческое здание. Вот его читаем. Так, Смольный институт – это памятник истории, архитектуры, классицизма в Санкт-Петербурге. В прошлом в здании располагался Смольный институт благородных девиц, первое женское учебное заведение в России. В настоящее время в Смольном находятся партийные органы и органы городского управления. Здание было местом проведения важных событий, включая Всероссийский съезд Советов и убийство главы ленинградских коммунистов Сергея Кирова. Смольный служил официальной резиденцией губернатора Петербурга и предлагает музейные экспозиции, отражающие историю здания. Вот такие краткие заметочки. Ладно. Ну вот, смотрите, мы 11 километров протоптали. Наверняка на круг-то это кажется больше. Часы покажут правду. Я сейчас здесь где-то закончим стрим, и я с часов скину наш сегодняшний маршрут. Вот клумба с тюльпанами будущими. Ну, как бы пока кроме листьев-то ничего и нет. Стремлюсь семимильными шагами побыстрее оказаться у Сакуры. Вот уже 3 часа 4 минуты стрим идет. Воробей что-то у голубя украл. Голубь его атакует. Кстати, летом тоже здесь очень тихо и спокойно. Опять же, повторюсь, место, обделенное туристами. Туристы до сюда не доходят, не доезжают. И зря. Парк шикарный. Смольный собор шикарный. Смотровая площадка присутствует. История места имеет. То есть от Елизаветы, когда-то она хотела монастырь себе здесь организовать. Почему Смольный? Да потому что здесь было смолу здесь вытапливали, топили. И людей, кстати, даже у Сакуры гораздо меньше, чем в парке Дружбы и на Крестовском острове. Ну и все фоткаются, конечно же. Дойдем ко второй. Здесь они, кстати, помоложе. Вот в саду Дружбы там прям такие толстые стволы, да, и
на Крестовском острове. Но опять же, им уже как минимум 20, получается, 2 года, плюс сколько-то было посаженным. Здесь как будто бы они помоложе. Так, встану сейчас с солнечной стороны, чтобы не в контрсвет вам показывать вот так. Видите, нет ни одного еще листочка. Все только в цветах. Ягод не будет, ибо такой уж сорт. Такой уж сорт вишни. Она не плодоносит. Так, что мы пишем? Да, действительно шикарно. Спасибо, Роман, огромное за прогулку. Так, друзья, было предложение поддержано. Конкурс. Кодовое слово «Сакура». Пишем кодовое слово «Сакура» в комментариях, не в чате, друзья. Сейчас будет чат. Стрим закончится, и тогда будут комментарии открыты. Пишем в комментариях, любой комментарий. Главное, чтобы в нем было слово «Сакура». Такой комментарий будет участвовать в розыгрыше. Что мы разыгрываем, я посмотрю на днях и выложу пост в Телеграме. Так что в Телеграм подписываемся, будем знать. Евгения отлучалась. Ну вот мы тут только что... Вот оно, Сакура в парке у Смольного собора. Света Нико, здравствуйте. Светлана, мы как раз заканчиваем. Мы попали на конец стрима, где я говорю, что у нас планируется розыгрыш. Чтобы участвовать в розыгрыше, надо под этим стримом на YouTube. Кто смотрит ВКонтакте, переходите на YouTube. На YouTube напишите комментарий. Слово кодовое «Сакура». Соответственно, среди комментариев, в которых это будет слово, мы разыгрываем подарок. Подарок будет отправлен почтой России. Если вы где-то из-за рубежа, тогда, наверное, будем придумывать какую-то историю, отправить вашим родственникам. Количество комментариев не ограничено, поэтому вперед. Если вы где-то за рубежом, я, наверное, не смогу отправить. В Италию, наверное, не смогу. Так что кому-нибудь из ваших родственников, куда скажете, туда отправлю. По России. Все, друзья, спасибо вам огромное. Ой, солнышко, ох, классно. Телефон заплеванный, я тут, видимо, очень бурно что-то рассказывал. Петербург. Любите Петербург, гуляйте по Петербургу. Можно со мной, можно без. Спасибо за прогулку, спасибо, что смотрели. Все, всем добра, счастья. Впереди майские праздники. Хорошо вам отдохнуть, съесть много шашлыка, но не переусердствовать. И до новых встреч. Всего-всего. Фонтаны в Петербурге вчера открылись.